Давай с тобой построим дом уютный, со стеклянной крышей. Давай собаку заведем и кошку с мордой наглой, рыжей. И обязательно камин. Я знаю, дорого, но все же. А наши дети как один, пусть будут на тебя похожи. Давай вдвоем готовить плов. Кухонные, задернув шторы, не забывать про нежность слов, пустые сдерживать укоры. Давай писать о нас роман длиною в жизнь, на чистовек. Пусть не умело, но без драм, с ошибками.